Здравствуйте, господа и дамы! Сегодня у нас в роли подопытного Marvel's Rivals. Мы с вами рассмотрим, какие настройки графики поставить для хорошей картинки и максимально высокого FPS. После перейдем на рабочий стол и слегка оптимизируем систему под игру. И конечно же покажу вам два конфига с потато-графонием и просто для стабильных FPS. За большие пальцы вверх и подписку на канал буду благодарен. Готовьте ваши ручки, ну а мы начинаем. Ребятки, если у вас есть желание, а самое главное возможность, можете поддержать мой канал подпиской на Boosty. В знак благодарности вы получите мой архивчик с оптимизацией как Windows 10, так и 11. Он активно развивается, стараясь в каждой новой версии добавлять что-то новое. Там же находится гайд на 30 минут, как всем этим пользоваться. Плюс иногда публикую разные твики, отдельные настройки для некоторых игр и все возможные архивы в одном облаке. А также у меня есть Telegram, в котором я делюсь игровыми новостями, когда следующий ролик и так далее. Ну и конечно же наш Discord сервер. Мы там общаемся, играем и решаем проблемы, которые у вас могли возникнуть. За любую активность буду благодарен. Отвечаю всем и постоянно, ссылочки в описании. Оказавшись в самой игре, нажимаем на шестеренку, настройки. Начнем по порядку. Режим отображения. Вообще рекомендуется полный экран, но если у вас 11-я винда, можете выбрать в окне без рамки. Самое главное, не забудьте поставить галочку для оптимизации игр в окне. Чуть позже покажу, как это сделать. Если вы выбрали полный экран, в таком случае мы можем изменить разрешение нашей игры. Если у вас слабая система, в принципе, как временную затычку можете использовать. Это даст, конечно, большое количество FPS-иков, но очень сильно поруинит картинку. И в таком случае к нам приходит на помощь это тип сглаживания и супер разрешения. Здесь нам доступны различные виды масштабирования, начиная от сглаживания TAA, в котором мы можем изменить масштабирование отображения, NVIDIA DLSS, временное суперразрешение EPIC, AMD FSR и Intel XS. Есть два варианта, как мы можем поступить. Для видеокарт серии RTX мы выбираем, конечно же, NVIDIA DLSS, потому что DLSS умеет понижать input lag, в отличие от сглаживания TAA. А уже сам пресет выбираем в зависимости от нашей видеокарты. Если у вас 3060 Ti, ставьте ультра качество либо качество. Если у вас 2060, 2070, можете поставить баланс, иногда производительность. Для тех ребят, у которых видеокарта не RTX, можете, конечно, поставить FSR, там Intel XS, либо EPIC, они тоже неплохо справляются, но у каждого из них есть свои нюансы. Лично для меня я отыграл где-то матчей 5 с TAA, при этом выбрав значение на 65. Для 2К разрешения картинка отличная, можете играть без проблем. Для Full HD лучше повысьте до 75-85. Мы получаем хороший буст производительности и не сильно теряем по задержке. Резкость суперразрешения. Сугубо на ваше усмотрение. Я предпочитаю от 20 до 40. Режим создания кадров. Это генерация кадров от AMD. Практически в любой соревновательной игре я не рекомендую включать генерацию кадров AMD FSR 3. Почему? Потому что появляется очень большая задержка. Хотя, признаюсь, поигравший чуть дольше с генерацией кадров, задержка не прям такая большая, как в других играх. Поэтому для слабых систем, я считаю, в принципе можно использовать. Режим низкой задержки. Выбираем низкая задержка NVIDIA Reflex. Яркость. По желанию. Рекомендую чуть-чуть ее завысить. В моем случае примерно где-то 65. Ограничение частоты кадров пропускаем, показывать частоту кадров ставим галочку и показывать статус сети тоже ставим галочку. Вертикалку отключаем, потому что снова же повышается input lag. А теперь начинается самое интересное, это настройки графики. По настройкам здесь, конечно, не так всего много, но тем не менее. Для систем средне-высокого сегмента я рекомендую следующие настройки. Общее освещение. Я решил немножко себя побаловать, поэтому оставил на высокое качество. Для слабых ПК лучше выбрать низкое качество. Качество отражений. Отражение в экранном пространстве. Детализация моделей. Низкая. Постобработка. Средняя. Детализация теней. Низкая. Детализация текстур. Все зависит от вашей видеопамяти. Для видеокарт, у которых 8 ГБ и более, можете ставить высокая либо ультра. Детализация эффектов. Средняя. И качество растительности низкое.
Вот такие настройки я подобрал под свою систему. Хорошая картинка с максимально высоким FPS. Конечно, если вы хотите поиграть чисто по кайфу, побегать паблики различные, и у вас позволяет система, на общем освещении включайте люмины, и на качестве отражений тоже отражение люмин. Картинка преображается, играть, естественно, приятней, но не всегда выгодней, особенно если вы катаете рейтинг. Применяем настройки. На вкладке звук нас интересует 3D улучшение. Лично для себя я его включил. Мне показалось так более отчетливо слышно, где что происходит. Но тут проверяйте чисто на вашей системе, возможно где-то забагуется что-то. И очень важный ползунок — это громкость голосового чата. Я его понизил до 10, потому что бывает челики заходят и орут так страшно, что ну его нафиг. Если вы новичок, то рекомендую включить субтитры для озвучки. Почему так? Потому что в начале многие персонажи между собой общаются, где-то даже рассказывается лор. И есть очень такие забавные диалоги. Это только если вам интересно. Если нет, то, конечно, отключайте. А уже на вкладке «Доступность» можем изменить цвета наших союзников и врагов. Я чаще всего выставляю врагам желтый цвет. Теперь можем перейти на рабочий стол. Я там покажу парочку фишечек и плюс установку конфига. Оказавшись на рабочем столе, давайте мы с вами начнем с архива, а именно с конфига. Архивчик будет находиться у меня в Телеграме, либо в Дискорде. Загружайте там, где вам удобней. В самом архиве у нас находится конфиг, настройка видеокарты, очистка, твики реестра и различные приложения с ярлыками. Открываем конфиг. Здесь нас встречает графоний, Potato и чисто оптимизация. Если с графонием Potato все понятно, у нас здесь указаны команды, которые понижают качество картинки, делая ее более картошечной. Это подходит для тех, у кого очень слабая система, но есть большое желание поиграть. И чисто оптимизация. Что у нас указано в нем? Базовые настройки, но нас интересует замена Pool Size и Memory Threshold. Тут я для вас подготовил текстовый документ, что можно изменить. Air Streaming Pool Size. Тут оставьте значение в соответствии с количеством видеопамяти на вашем компьютере. Если меньше 8 ГБ, то это набор цифр 256, 512, 1024 и 2048. 256 используется для 3 ГБ видеопамяти. Все остальное уже можете почитать плюс-минус сами. Я бы даже сказал по-другому. Просто поэкспериментируйте, посмотрите. В моем случае 8 ГБ это 3072. Тут же есть для 10 ГБ видеопамяти, для 12 и для более чем 12. Выделяем эти циферки, нажимаем PKM, копировать, переходим в Engine и здесь Pool Size мы заменяем на наши значения. То же самое касается и Low Memory Threshold. Как и в Pool Size, зависит от видеопамяти. Находим эту команду, нажимаем PKM и вставить. Далее нажимаем файл и сохранить. Куда все это добро устанавливать? Установка по пути C Users, сейчас покажу более подробней. Если вы будете ставить графоний Potato, то тоже обязательно в engine.ini сделайте подмену циферок. Тоже Pool Size и Threshold. Нажимаем на поиск, ставим процент, up, data, процент и нажимаем вот сюда. Далее AppData, Local, ищем папку Marvel, Saved, Config, Windows, и здесь у нас будет лежать Game User Settings. Мы просто берем, нажимаем PKM, копировать, и уже в AppData, Config, нажимаем PKM и вставить. Если у вас начались какие-то проблемы, фризы, вылетает вдруг чего. Во-первых, можете понизить Pool Size, возможно, вы где-то там ошиблись, как и Threshold. Во-вторых, если ничего не исправляется, просто удаляем данный engine файлик. А теперь начнем по порядку. Как обычно, все эти настройки работают на Windows 10 и на 11. Нажимаем поиск, пишем настройки, графики, далее обзор, и нам нужно перейти в папку с игрой. Сделать проще всего, нажав на Steam, библиотека, Marvels, нажимаем на шестеренку, наводим на управление и просмотреть локальные файлы. Далее переходим в Marvels Game, Marvel, Binaries,
Win64, и здесь нас интересует приложение Marvel Win64 Shipping. По желанию можете сделать кое-что еще. Нажимаем PKM, свойства, совместимость, ставим галочку на отключить оптимизацию во весь экран, и если у вас высокое разрешение, ставим галочку на режим масштабирования высокого разрешения. Нажимаем ОК, применить и ОК. Мы же копируем путь к самому приложению, нажимаем PKM, копировать, закрываем папку, закрываем Steam, нажимаем вот сюда, далее Ctrl+V и Enter. Приложение Marvel добавить. Параметры и ставим галочку на высокая производительность, сохранить. Далее переходим на изменение стандартных параметров графики. Если вам доступно планирование графического процессора с аппаратным ускорением, тогда можете эту галочку включить. Что она делает? Уменьшает время задержки и увеличивает производительность. Иногда она бывает работает в худшую сторону, то есть тут все индивидуально. Ставьте галочку, перезагружайте ПК, заходите, проверяйте. Если все стало работать хуже, выходите из игры, убирайте галочку, перезагружайте ПК и снова идите играть. И вот у нас здесь находится оптимизация для игр в оконном режиме. То, что я говорил ранее. Галочку ставим. Для видеокарт NVIDIA открываем панель управления NVIDIA и переходим на управление параметрами 3D. Далее программные настройки, нажимаем вот сюда и ищем Marvel's Rivals. Если здесь в списке его нет, нажимаем добавить и уже ищем в этом списке Marvel's Rivals. То же самое, если, допустим, здесь его нет, обзор, вставляем наш скопированный путь ранее и Marvel Win64 Shipping открыть. Анизотропная фильтрация. Для слабых систем выключаем, для всех остальных управление от приложения. Вертикальный синхроимпульс. Если в игре вы его выключаете, то выбираем выкл. GP Rendering OpenGL. Выбираем нашу видеокарту, метод представления Vulkan OpenGL. Использовать цепочку буферов DXGI. Режим низкой задержки. Вкл. Можете, конечно, выбрать ультра, но иногда это может принести больше проблем. Вылеты, фризы и так далее. Чисто ради экспериментов, если вам интересно, можете выбрать ультра. Режим управления электропитанием. Выбираем режим максимальной производительности. Совместимо с OpenGL. Приоритет совместимости. И в самом низу нас встречает фильтрация текстур, качество. Выбираем высокая производительность. И убеждаемся, чтобы анизотропная оптимизация и трилинейная оптимизация у нас были включены. Нажимаем применить. После этого залетаем в игру и проверяем наше количество кадров. Если игра стала более стабильная, нас все устраивает, оставляем как оно и есть и наслаждаемся игрой. Если нам нужно еще больше кадров, тогда тот архивчик, который мы с вами уже загружали, открываем его. Давайте расскажу по порядку. Настройка видеокарты. Если у вас AMD-шка, тут все указано. Если Intel, тоже указано. И если Nvidia, тоже, естественно, указано. Очистка. Открываем ярлыки и все это очищаем. То, что не удаляется, нажимаем просто отмена. Далее Temp Files. Снова выделяем Shift, Delete и да. То, что не удаляется, отменяем. Здесь через диск Cleanup можем почистить диск C. Я это показывал в предыдущих роликах, если интересно, можете глянуть. Ну там в принципе разобраться. Твики реестра. Здесь у нас есть 5 файлов реестра. Перед тем как делать их активацию, я рекомендую сделать бэкап файлов реестра. Как это делается? Здесь у нас есть папочка бэкап файлов реестра. В картинках, если интересно, для рукастых, для головастых и дефолтные бэкапчики уже готовые. Первые два файла реестра отключают Xbox DVR. Нажимаем PKM и открыть. Если у вас десятка, будет написано слияние. Game DVR2 PKM и слияние. Отзывчивая систему PKM слияние, сетевой тротлинг по желанию и системный приоритет тоже PKM и слияние. MSI мод PKM, запуск от имени администратора, да. Находим нашу видеокарту, ставим галочку на MSI и приоритет мы выбираем High и нажимаем Apply. Закрываем. Xbox Game Bar отключаем. И наконец схема питания. Если вы хотите включить максимальную производительность, так называется схема питания, копируем команду, нажимаем PKM, копировать, закрываем, нажимаем PKM на пуск, Windows PowerShell администратор, либо командная строка, да, нажимаем Ctrl+V, если не вставляется, то просто PKM, Enter, закрываем, открываем ярлык схема питания, показать доп. Схемы и ставим галочку на максимальная производительность. После всех этих настроек залетаем в игру и наслаждаемся, если не высоким FPS, то по крайней мере стабильной и плавной картинкой. Как говорится, до скорых встреч!